Всем сегодня добрый день. Вы на канале Family Kids. Маша, Влад, Супер Кэнсер, Док. Сегодня мы будем брать ланчбокс. Не зартать мои, вы не такие маминки, потому что мне мама на такие заменила. Так, что я купила в школе? Хлеб. Хлеб мы будем работать и бутерброды. У нас в школе популярно типа брать бутерброд такие или вот самый популярный это круассаны. такие французы. Так, далее. Бэйби Белл. Я вам уже его показывала. Кто-то реально есть и с этой червоной фигней. Я просто в шоке. Вот, Бэйби Белл три штучки. Я думала маме дать, но она такие не любит, оказывается. Ну, возьму две штучки в школу, Одну одну съем. Далее кислые полосочки. Я так поняла, мы меня зараз будут их просить. Но я никому не буду давать. Далее сок. Ну, конечно, я, блин, постоянно мне приходится либо воду брать, потому что, блин, до этого я попью. Я вообще в столовку только сегодня сходила, ну, потому что там апельсины были. А так я не хожу в столовку просто. И поэтому мне приходится брать с собой. Ну, хотя бы нас кормит нормально, но... Тушеная или... Блин, забыла. Тушеная, помню по-моему, тушена картошка. Ну, типа, я как... О, в общем, я ее просто ненавижу. Такая шоколадка Рошен. Я ее обожаю. Я взяла ее в школу. И Киндер Макси. Ну, блин, как без этого? А вы берете Киндер Макси? Вот у меня никто не берет, только я. Хотя я не дуже так я сильно люблю. Ну, все любят. Я такие не дуже, ребята, люблю, но решила взять вот контейнеры. Сейчас перемещаем с бутеры. А. Так, мы переместились. Так, сейчас. Ингредиенты. Так, для этого нам надо сыр плавленый, колбаски с салями. Ну, хотя я не очень сильно, ребята, люблю колбаски. Дивіться, Можно я зроблю И с кетчупом И с сырным соусом ребята. Просто этот сырный соус До бутерброда Идет Дивіться, У меня есть це И Типа черри Помидорки Ну блин, я не знаю, их класть или нет Или просто их покласть Ой. ТМ. Так, двигайте. Не знаю, ребята. Может, вот эти я положу просто так. Так, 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 так. Сначала надо распаковать хлеб. уже буду есть салат. Там, типа, бутерброд, сыр я поем. Да? Так, бутерброд. Так. Господи, ну блин, нашли время. Вот реально. Так, кепчук. Так, ну здесь вот столько, наверное, хватит. Я не буду его сильно добавлять. Сырный соус, ребята. Кто-то реально не любит сырный соус. Это А4 как будто. Я не помню, это было в видео, кто-то. Она реально не любила. Типа воняет подмышками пятками. Хотя ничем, ребята, реально не воняю. Может, это чумак, вон это кроплишу не воняет, Ну, просто так, колы его есть, да, и невкусно. А когда с чем-то, и с хлебом... Это про Виндужа вкусный, ребят. Я больше люблю сырный соус. Кепчук, кепчух я не дуже люблю. Блин, богато кепчуха. Да ладно, сейчас, ребят. Да блин, сколько кепчуха. Владик бы зараз, Владик уже за, за экраном облизывается. Дуже любить ребята кепчух із э, Макдональдса. Він прям дуже його любить. Він за раз може з'їсти ну, на, на просто на велику картошку він може з'їсти два кепчупа. Як його? Він мог і три з'їсти, у нього була така можливість, але він не з'їв. Так, і, і сир перебарщила. Ну, йо -мо! или зараз так. так ну трохи совсем чуть-чуть переборщила столько переборщила опять мою солям, наверное. Но я хочу чуть-чуть добавить, -чуть, потому что я не тоже люблю ребята колбаску Устание времени, и я пусть перестала есть. Ну, хотя пахнет она вкусно. Ну, то есть четыре штучки, я думаю, хватит. обожаете ли листья. Так, ложу. Ну, столько хватит, думаю. Вы, как шо, а листья уже помыли. Не переживайте. А он не прожил. <coughs> так, сыр. Ну, сыр я люблю такие. Можно его просто брать, как сырень. Побытый бутербродый. Просто якщо взяти, то Ну тоже можно така. І накриваємо другою половинкою. Все, ребята, сэндвич мой готов. Замотать в пищевую кленочку. Сейчас я отмотаю отсюда. заворачиваю, потому что, блин, сейчас я там положу и другую якусь еду, она перемешается все, и это будет невкусно, там попадает там и салат, еще что-то. Надо проверить, это все закрыто. А тут точно закрыто, вот тут вот щели. Ну, думаю, да. его потом... Ну как? Давайте разрежем или или так оставлять, не знаю. Давайте разрежем. Лендерским бутербродом, ребята, не буду делать. Я не буду сразу запах такого цельный. Так, ну я разрезала, зараз еще раз. Ну, чтобы потом легче было, ну, есть. Вот шматка. А зараз опять надо его перемотать. Столько купляю там что-то но я тоже редко, ребята, купляю. Я последний раз купляла вчера, хотя до, до вчерашнего дня я вообще дуже давно. Ну здесь вот столько, То все так. Все, перемещаемся назад. Все, ребята, я с собой еще взяла две помидорки. Ну давайте уже складывайте две помидорки. Может, наверное, с надо сначала. Наверное, зря я их разрезала, потому что... Эм, пахнет вкусно. Я думаю, они вкусные будут просто. Опять перематывать, значит, да? Да, значит. Ладно. Mm -hmm. Так, ребята, видите, как я решила. Это их просто, ну, типа на два сэндвича разделу. Вот этот запаковать, первую частинку. Завтра у нас вообще в три урока, то есть у меня их пять, а у меня три а у меня три, а у них пять. Хи-хи. Я, я на два урока, Не, ребята завтра не иду. Я завжди на четверг на пять уроки не иду, только на три. Все, я их положила. Так, далее. Бэйби Белл. Это, ну, чтобы перекусить. Так. Так. Понятно. Ребята, он уже переполнен. Это, наверное, будет контейнер из салона. Сейчас я, наверное, принесу отдельный контейнер для солодкого. Я принесла побольше контейнер, не знаю. Давайте попробуем, мы попробуем у него поместить этот бутерброд и Бэйби Белл. Ну идти. В общем. Господи, как их там помидорки. Так, baby Белл. Так, все пока что помещается. Далее. Так, хорошо, не помещается. Обратно. Перефасировываем обратно. Понятно, значит, тут два контейнера. И солодким, и солоным. Ну, чтобы... Ну, конечно, контейнеры солодким надо, чтобы больше был. Конечно. Так, все, первый у нас заготовка. Так, сначала ложим вот такие полоски. Далее я хочу положить вот этот шоколадку вот эту. Ладно, сок. Он должен поместить сюда. Дальше киндер Макси. И Чоколадка. Ну ладно, так. Все, ребята. Наш с. Ланч бокс два. Ланч бокс. Ланч бокс. Я напугалась, ребята. Сейчас. А это может я рано робила бутерброд, він же засох, не ладно Наверное, буде э, три сразу сыра багато так шо. вот эту штучку. ни в коем случае не надо есть. А вы еще не Почему сыр такие? Вот эта оболочка такая твердая. Сыр вас портит. А ты именно. И же снимать надо. И давиться. Так вот тут стоять. Типа. И это удобно, ребята. Просто открываешь эту крышку. И все, это удобно. Это удобно. Можно даже и с грязными руками есть. Это обычный сыр. Я прокосываю эту штучку, а два теста. Фу. Шо, ребята, повелись, я буду кусать И с этой штучкой Не, не, не буду это кусать Не хочу жить Всем пока Wahahaha <laughs>